Это вы баллотируетесь в Сенат, да? Ну да, это я. Вы планируете голосовать за меня? Мне плевать на политику, не видно? Дэвид! Мне пора. Простите. Кто это был? Не знаю. Соревноваться со мной на каблуках? Где я? Мы те, кто следит, чтобы все шло по плану. Мы контролируем весь мир. О. От судьбы не убежишь, Дэвид. Ты заглянул за занавес, о котором не должен был и подозревать. Вот план твоей жизни, и мы сделаем все, чтобы он был исполнен. Утром в автобусе ты столкнулся с этой женщиной. Вы рассматривали мои ноги? Ваша платье меня обезоружило. А при чем здесь это? Ваш жизненный путь должен был быть скорректирован. Вы больше не должны были видеться. Если вы действительно ее любите, забудьте ее. Останетесь с ней. Погибнут не только ваши мечты, но и ее тоже. Как бы вы ни пытались мне помешать, мне плевать, я не сдамся! Они пытаются сбежать. Стойте! Ты должна меня видеть. Хорошо. Это моя жизнь и мой выбор. И я выбираю ее. Но помните, мы вас предупреждали.